Всем привет! Это видео, ответ на комментарий человеку, который подписан как Евпатия Кнур на канале. И, в общем, он оставил еще один комментарий на предмет, что айваску там вашу пить нельзя, там это иллюзия, там читайте книжки, духовно развивайтесь. В комментарии он упомянул о том, что у него был опыт изменения сознания, какой опыт изменения сознания он не уточнил. А, да, в принципе, брат, я, наверное, к тебе буду обращаться напрямую дальше. А, брат, ты когда пишешь комментарии, и у меня был опыт изменения сознания, уточняю, что это. Выпитая чашка кофе меняет твое сознание. Кокаин меняет сознание. Айваска меняет сознание. Псилоцибин меняет сознание. А, марихуана меняет сознание. Дыхание правильное, ну как правильное, определенное дыхание меняет сознание. Да, Холотропное дыхание меняет сознание. Между ними нет ничего общего это состояние. Это состояние сознания. Между ними нет ничего общего. Когда ты вот так абстрактно говоришь, я, у меня есть опыт изменения сознания, это, блядь, что угодно. Может, ты кокс нюхал, может быть, ты курил марихуану и так далее. Все это, э, любо, любо, любое, любое э, вещество, либо э, любая техника, которая меняет сознание, это является инструментом, таким же самым. Я уже как-то это приводил в каких-то стримах пример о том, что если ты, лет... если ты летчик, и там, не знаю, летишь на истребителе, и у тебя задача перекосить там кучу врагов, нет ничего лучше амфетамина. Это инструмент. И раньше его давали, я не знаю, может сейчас дают. Амфетамин. То есть концентрация внимания, ты очень внимательный, ты не устаешь, ты не спишь и так далее а можешь сказать это вред если ты его э, употребляешь для удовольствия но ну, очевидно это вред ты можешь там с наркоманницей и так далее или кокаин понимаешь а ты обобщаешь вот э, есть что-то э, есть что-то хоро... чистое сознание опять же что такое чистое сознание когда оно у тебя брат было последний раз чистым все что ты видишь вот в этих стримах меняет твое сознание все что э, ты потребляешь еда э, напитки все меняет твое сознание в то, э, в, то есть Степень, степень изменений бывает очень ярко выражена бывает нет бывает накопительный эффект имеет поэтому когда ты говоришь у меня есть опыт изменения сознания уточняй что это потому что это все что угодно ты сейчас допустим скажешь я там не знаю марихуану курил и там не знаю на машине чуть не разбился ну а потом это вот это применяешь к айваске понимаешь ну как-то так то есть уходи от абстракции. Если ты говоришь, у меня есть опыт, говори конкретно какой, вот об этом мы это можем побеседовать. На предмет даже так. У тебя был опыт какой-то там, да, изменения сознания. И ты говоришь, чуть, чуть не навредил себе, чуть жизни не лишился, или там здоровья. Знаешь, эта история вот про человек, я однажды хлеб резал ножом и чуть палец себе не отрезал. Теперь я бегаю повсюду, подбегаю к другим людям и говорю, эй, Колюче режешь и опасно, давайте откажемся, мы можем вполне жить без ножей и так далее, и так далее. Ну, глупый подход. То, что у тебя, то, что в моменте тебе тогда могло навредить, это не значит, что навредит другому. Сзади стоят машины, кто-то на этой машине распиздячится, а кто-то спасет жизнь на скорой помощи кому-то, понимаешь? Это, это инструмент. Если ты им как-то, не знаю, использовал его как-то там некорректно, я не знаю. Первое, что ты использовал и как ты его использовал. Я так понимаю, вряд ли у тебя есть опыт айваски, потому что ты говоришь, скорее, о каких-то других вещах, но обобщаешь. Плюс, как ты это использовал? Третье. Когда ты рассказываешь э, другим о том, как ему надо, ты валишь догму, как будто бы есть какая-то универсальная блядь формула, которая сделает жизнь человека счастливым читай книжки, блять, про, про Бога и я не знаю и, и, и философию стоит. Кто-то прочтет и что-то в этом найдет интересного, а кто-то не найдет там ровно нихера, а кто-то и не прочтет. У каждого свой путь. Когда ты валишь константу вот так правильно, вот так неправильно, это это догма нет никакого правильного неправильного. Нет никакого неправильного плохого инструмента. Героин может быть полезен, кокаин может быть полезен, а может быть полезна и так далее. Говорю, где героин может быть полезен? Да если тебе, блядь, тебя в окоп посадили и на войну гонят, да? Или, или тебе надо срочно обезболиться, его, собственно, и использовали как обезболивающее. Героин очень быстро снимет э, болевой шок. Либо тебе надо встать и идти там в бой, он убирает страх. Можно использовать? Можно. Надо или не надо, это уже в зависимости от цели. Если тебе надо отправить на смерть, я не знаю, там, несколько десятков человек, дал им Герыча и все, и они встали и без страха идут на пулемет. Инструмент, инструмент. Как использовать, ты решаешь сам. Ножом можно, ты можешь себе ножом выколоть глаз, а можешь порезать хлеб или там поймать какую-то там дичь, ну, использовать в охоте или там для, для чего-то. То есть это просто инструмент. Ты же валишь как вот, все, отказываемся от ножей, отказываемся от машин там и так далее. Ты навредить себе можешь чем угодно. Кофе, я не знаю, водой, он недавно... Случай был, тип воды очень много выпил, ну не знаю, уже рекорд хотел какой-то поставить и умер. То есть это первый зарегистрированный случай, официально зарегистрированный, когда человек умер от того, что перепил воды. Может там погуглить, посмотреть. Ну, представляешь, водой себя убил. Давай будем всем говорить о том, что вода опасна. Это, брат, у тебя просто однобокий какой-то взгляд. Ну, это догма, то, что я называю догма. Более того, ты эту догму пытаешься через вот эти вот комментарии навязывать. Понимаешь, при всех условно зависимостях общества, как то курение, там, алкоголь, да, ты нашел ноунейм no канал и пишешь тут гневные комментарии какие-то там, то тебе Ира что-то не нравится, то есть ты женщину где ты ее нашел? Ну, это ж, уничиж... это ж унижение, да, ты пытаешься унизить. Где ты ее нашел? То есть, значит, она какая-то недостойная, не знаю, твоего внимания или что. Или, или ты выше. Вот если я с тобой постримлю. Если хочешь, кстати, брат, я с радостью с тобой постримлю. Ну, расскажи свой опыт. Я не буду, я, честно, я не буду там пытаться в этом стриме как-то там себя возвысить а тебя принизить. Мы можем с тобой поболтать. Но когда ты говоришь, где ты ее нашел... За Иру. Она просто рассказывает свой опыт церемонии Айваски. А ты где-то ее нашел, у нее там башка промыта и так далее. Ты унижаешь. То есть что-то что в тебе есть, что позволяет тебе просто не принимать опыт других людей. Тогда же пусть она будет промыта. Поставьте, пожалуйста. Спасибо. И... В общем, брат, э, э, на тему ты говоришь, это не насилие. Нет, брат, это не что иное, как насилие. Когда я приду к тебе и буду рассказывать тебе, что тебе надо айваски выпить, а если ты не выпьешь, ты будешь дураком. Или что-то в этом роде. Или там тебе надо читать Библию. А если ты не будешь, ты в воду сгоришь и так далее. Либо скажи, ты дурак, ты никогда Библию не читал. Или еще что-то. Это, брат, не что иное, как манипуляция, а манипуляция не что иное, как насилие. Я тебе навязываю, как тебе надо не принимаю уникальности твоего опыта. Хоть ты, блядь, будь алкашом. Эта жизнь ничуть не менее ценная, чем, чем жизнь там, самого светлого, просветленного, блядь, духовного там, человека и так далее. Понимаешь? Вот. А ты говоришь, нет, это не насилие, а я надо, не надо пить. Да, брат, пусть каждый сам решает. Да, и людям, пусть люди сами пользуются инструментом этим, когда хотят и когда не хотят. Тебе ж никто не говорит, э, Евпатий, Кнур, там, хлеб ножом не режь, а то, блядь, вот я однажды глаз себе чуть не выколол. Тебе говорят, ну, будь осторожен, вот, если ты вот напьешься и там будешь пьяный резать, может, палец себе отрежешь. Будь осторожен с ножом, он острый. То же самое ты можешь сказать, да, если у тебя есть расстройство психически, ну айваска, наверное, тебе не подойдет и так далее. То есть ты можешь э, уточнять и давать какие-то оттенки. А ты же валишь, айваска не так, а вот, а надо вот так, блядь, и так далее. И, брат, э, стрим тут не был посвящен твоему комментарию и так далее. Здесь таких ребят, которые валят, которые рассказывают Леха, надо читать Библию, Леха, надо читать Коран, Леха, не надо ничего, Леха, надо не знаю, спортом заниматься и так далее. Первое, они не знали мой бэкграунд, читал я этот Коран, Библию, занимаюсь спортом или нет, дышу или там медитирую, никто не знает, просто валят так от балды. А второе, вот так надо, вот так не надо, я сам, брат, решу как надо, я тебе искренне желаю самому принимать решение за себя, но когда ты свое решение для себя принимаешь, не навязывай это решение другим, не навязывай. Я ни разу не сказал, что всем вам надо на Иваску. Я делюсь своим опытом, если кто-то едет, я говорю, ну, благодатно, езжай. Тебе другое, еще момент. Ты, брат, посмотри, чем ты занимаешься, ты внушаешь страх. А у меня был опыт, я хлеб резал и чуть палец себе не отрезал. Ты не говоришь, у меня был опыт, и он вот такой. Но это не значит, что твой опыт повторится у другого. Понимаешь? Если кто-то однажды ножом отрезал себе палец случайно, это не значит, что другой отрежет себе так. А другой, я не знаю, там вот что-то полезное там раздобудет, понимаешь, с помощью инструмента. Я могу говорить за себя и за тех людей, которых я видел ну, после церемонии и так далее. Я не слышал вживую ни одного отрицательного отзыва про Айваску. Я проходил Айваску семь раз. Моя жена проходила. Ира проходила, да, которую ты хейтишь. Вот. Представляешь, то есть, вот, ты ну, не нравится тебе, но взял да прошел. но нет, написал женщине гадости. На ровном месте, просто так. А потом, а потом расскажешь, как кому жить и тому подобное. Все, что было на моей церемонии Айваски, все сбылось. Все. Но ну, опять же, это айваска, это не что-то, это инструмент, который просто мне помог себя услышать, подсознание свое. Это подсознание сказало, Леха, хочешь выглядеть вот так, делать вот это, а вот это вот не хочешь. По-настоящему я впервые там узнал себя. Впервые. А еще она сказала, кстати, вон тачка моя белая стоит. А еще она говорила, ай, она говорит, что ты, брат, хочешь? Я говорю, ну тачку было бы неплохо и денег. Она говорит, все будет. И я ехал домой с уверенностью, что все будет. И вот прошло два года и все, все есть. Все есть, понимаешь? все, все, что я сам себе предписал, все случилось. А ты мне будешь рассказывать, что это все иллюзия и так далее. Да, все, что здесь вокруг, мой диалог с тобой, ты и я, это все суть иллюзия одного. В моей системе координат я так это вижу, я это так прочувствовал. Не прочитал в книжке и так далее, я это все увидел. Что это просто у нас здесь с тобой развлечение, поэтому, брат, тебе всех благ. Хочешь, давай повеселимся, сделаем стрим и... Глядишь, ты скажешь что-то действительно толковое, а не вот эту вот догму константу. У тебя будет возможность ответить вот на это видео вживую. Я тебе даю слово, что я ничего там не подмонтирую, мы это сделаем в онлайн режиме, если хочешь. Если тебе есть что сказать, так скажи. Если ты считаешь, что там Ира что-то или я там неправильно говорю, так скажи. У тебя есть такая возможность, я тебя приглашаю. Но, тем не менее, как бы там ни было, захочешь, окей, не захочешь тоже, я не давлю, не манипулирую, тебя это не сделать ни глупее, ни умнее. Можешь принять приглашение, можешь отказаться. Как бы. Это просто развлечение. Всех благ тебе, Евпатий, Кнур и всем остальным. Не насилуйте других, не навязывайте им как надо. Нет никакой догмы, нет никакого правильного. У каждого свой путь и каждый путь уникален. Я для других не знаю, что для тебя лучше. Я не знаю. И ты не знаешь, что лучше для меня. Никогда не можешь знать. Всех благ вам.